сцены. Екатерина Донец, давно тебя не видели. Соскучились уже за тобой, выходи скорее. Что у тебя интересного было, расскажи. Когда? На Ивана Купала. Когда оно было? Оно было на выходных. Вообще, что было? Венки пускала, там гадала на воске, там, шли костерки. Удалось переплыть? Нет. Ничего даже интересного? Ничего интересного. Ну, тем не менее, ты у нас и так красивая, давай. Жги. Жги. Конечно, сейчас еще ночь, но тебе будет лучше уйти. У нас же с тобою, ты знаешь, без права сна. И ты, черт возьми, не можешь меня судить. И ты никогда не сможешь меня понять. А что ты там думал? Обнимемся? Утром? Пастель? Дрожит на ресницах, стекает с них снов бирюза. И скомкана. Добрый. Что еще? Кофе в постель. И в них вместо сахара страх поднимать глаза. Да мы же чужие. Роднее не станем друг другу. А разве вчера мы не знали об этом точно? Да ладно, забудь. Я тебе ни жена, ни подруга. На этом, пожалуй, можно поставить точку. Милый мой мальчик, волшебный маленький принц. Скажи, из каких миров, из каких ты стран? Но только взглядом скользну по лучам ресниц, и встреча похожа на длительный реверанс. Милый мой мальчик, загадочный Питер Пен, теперь без тебя одиночеству быть острей. И если бы знать дорогу в твой Неверленд, но я уже, видно, долго не верю в фей. И мне уже поздно, как Элли в долину Оз. Пишу о разлуке, и, в общем, совсем как все. Но ты прилетай, даже с самых далеких звезд. И, может, в ладошках ты мне их подаришь, свет. Ночь эта будет коньячного цвета, с отзвуком джаза, и я буду в красном. С предощущением секса и лета. Ты же ведь тоже любишь опасность. Я буду в красном. Плавностью линий очень похожа на звук саксофона. Мы в эту ночь будем теми, другими, что не дают номеров телефона и забывают про время и раны. Что-то сроднило во взгляде нас волчье, а оттого и не кажется странным. Я буду в красном, а дальше три точки. Ну и последнее. Я останусь. Куда ж теперь? Все дороги не в Рим, а в ложь. Мы лишь сумма своих потерь, да в итоге цена нам грош. И теперь не гореть, а стыть и разлуки считать, как стаж. Рисовать на полях кресты и писать в своих блогах блажь. И по-прежнему мне спешить, чтоб не думать о том, чего нет. Уходя из моей души, выключайте, пожалуйста, свет. Спасибо.